Добрий день. Сьогодні у нас передостання кетування на малостеряти з І Ми з'ясуємо, чи вміє тримати удар кукіль Марія. Добрий день. дня. Ваше анкеті написано, що ваше прізвисько теж Марія і Маше вас і називають. Ви не називають. Вони люди тут не У Мене дуже багато було школи в дитячому садку, які мені дуже не Зараз все, можна зробити висновок, якщо ілюструвати оповідання на боку Машу, яка ви не будете. В чому? Якщо оповідання цікаво, чому не ні? Це ж не мене. Ви Видіявше? Ні. А звідки ви робите? З Кривого. зов крові відчуваєте, що не тягне, чи ви мріяли з ніхто вернутися, вас Я дуже люблюсь, і рідний край, але я хочу жити в Києві. сейчас ми зараз з'ясуємо чому. Да. Да. Похвалиться Чому у вас є похвалення? Система системы. Спортсменка, красавовка, или того, что просто красавица. Что у вас хорошо? коллекционер разных странных вещей. А, Например, стеклянных шариков, за вот, запчастей от лучек. ну, кроме этого еще чего-то лист, собираем вот, открытки разных видов печати. Вот, очень люблю всяких гусеничек, паучков, бабочек, тарантулов всяких. Вы точно не придумали хобби с диагнозом? И это не диагноз, друзья, очень много нужно. Існують книжки, які ви вже проелюструвалися в судячи, що він показує слайд-шоу. На тобто -то виданих немає, але це тільки проєкти. І, і ви їх вибирали самі. Так. А чому ви вибрали адверсон? Все живе вже викликано покупки до ілюстрати Андерсон. Ви дірите в себе і сподіваєтесь не можна сказати, що ілюструвати Андерса? Да. Так. надіюсь. Тим більше сказка, яку ілюструвала, дуже багато точнее, очень мало людей знает. Я был лавочник, и думаю, что есть он очень много будет. А кого вы видели в этой Если честно, то стол войны Ого. Мы запишем в протокол, что вынимачивали на Мария Куки и Саманадея. Конечно. Так вы бы И сколько, по-вашему, требует иллюстрации на четырех людей? Ну, что не меньше. Техники охоты, Сука и А что вас стимулирует иллюстрировать на замене книжки? Вы работаете, вы целите, не факт, что это Ну, я думаю, что она все равно будет издаваться. Рано или поздно. То есть это не брошенный проект, это не на ветер и не в шкафчик я хочу, чтобы они издавали в будущем. То есть когда у меня уже будет достаточно денег, достаточно связи, чтобы я могла хотя бы даже за свой счет им дать Потому что думаю, они стоят того, чтобы их У вас есть в военной мире персонаж? С вы точно называть. Матюша, у тебя после этого А за У меня сентрик. Замерзли? за 40. Я думаю, что я довольно-таки добросовестный человек, я не позволю себе делать такие вещи, которые, для которых бы меня было бы То есть, простыми словами, народа. я размажу дебюшку, но сделаю достойную. А готовы ли ты, на этом телефай работал? Я уже работала в офисе. Том, знаю, что это туда не пойдет. А иллюстратора в студии Если это вторая, то работа, подработка, тогда уже главное есть. вам, значит, дороже за кошек. Некоторым вроде да. Значит, художник, наверное, будет Я и так голодный студент, художник, еще и при этом В каком сенсе? это Да. Я до сих пор, до сих пор, до сих пор. До сих пор. Каждый месяц снятся кошмары, что забываю, забываю какую-то форму. Мне приходится в ночь вставать, повторять, сканавить, все как чтобы быть ну, спокойной. Цей ритм <рекл> не <рекл> пройдет, <рекл> как товарищ иллюстратор Шимаде. Благодарю вас за выдающуюся форму. Ну, есть довольно-таки много, которые мне очень нравятся, но конкретно один, А художник? Художники есть. Для материальные очень. Ты косо довольно-таки не под несколько. А вас не говорит, что художники должны художники за его справиться. Все-таки 20% ложь без художник. Я, наверное, не лечит, арсенду, те, художник, знает. А, узнает, надо знать. а иллюстратор знает. Ну, Если честно, у меня была, была дилемма быть либо художником либо иллюстратором. Но иллюстратор это гораздо лучше и интереснее профессия, нежели просто художник. Иллюстратор докапывает до самой истины, до самого чужого произведения, подбирает костюмы, подбирает эпоху, смотрит на произведения того же времени. Это намного интереснее и сложнее работать, чем выработать один стиль и превозносить его уже почти всю жизнь. Вы понимаете, что еще и образы, образователи и цех художника? Они думают про иллюстратора точно такие самые. иллюстратор — это перенеситель, Якому сказали, що казку Амперсона, і він пішов і по 5 ілюстрації за день. А художники істину розбирають. Ви знаєте початкового ілюстратора, який продається на сорт? Художників, я знаю. Який продається на аукціонах? Вас не покажуть, що ілюстрація це ремесло, а не мистецтво. Це да та іспуск. Вы наполняетесь? Да. Тогда вы будете главным явлением в этой Ну, главным в Украине возможно. Вас интересует коммерческая регистрация? Регистрируете там какие-то речные сведения? Да. Дело в том, что годовой отчет это тоже один из видов искусства в дизайне. Годовой отчет тоже можно очень достойно и интересно сделать. Даже можно сделать очень красивые вещи, достойные даже для структуры. То, То вы, как э, профессионал, все я. Вам все равно, я могу Ну, не все да, но, но везде можно делать очень красивые вещи. А, а что вам интереснее конечно структуры? Художку или что-нибудь еще? Инциклопедию. А вам нужна только техническая регистрация? Конечно. Я очень хорошо рисую технику, и самолеты, и арматуру, и микросхемы. и Все это в не свет, не Вам или скучно связано? Не, Нет. Это выживание на всех этапах жизни. Какие у вас пошел, кто разлучит? Взрослый это жизнь, это жизнь с тягостями, с работой, с жильем то есть с проблемой отчета денег на всякие нужды, а студент — это ты живешь, ты делаешь, что хочешь учиться. Самое прекрасное время, это, конечно, детство, то что? У вас Да. да. хотя бы. Я в жизни как жирная же... женщина, это моя мама. Она в принципе. У меня есть свои принципы. Скажите, Если делать, то делать что-то очень хорошо, за что он, ну, за то, что теперь не будет стыдно. Что можно оставить другим людям, чтобы они э, восхищались хоть немножко этой жизнью. Появим себе ситуацию, что вам пропонуют уже хороший проект, с хорошим гонораром, а вы разумеете, что вы там не посыпаете. Это очень важно. Я не думаю, что так будет, потому Вещи, делаем, очень, очень вы же не думаете, что вы можете вынести все? Я речи, я вам не последний все молодого. Почему? Вы что вы не почему я не могу знать, о чем то есть, есть, люди, можно спросить, можно увидеть, можно узнать. Да, я не могу перестроить, например, э, как вы сказали своего возраста, произведения, которые написаны, например, в возрасте 90-80 лет, которые иллюстрируют свою жизнь. Я просто не могу понять эти чувства и, там, и действия в определенных момент, я просто я не знаю, как. Но с этой стороны, да. А все остальное, почему я не могу об То есть, когда люди видят, как себя чувствовать Фауста? Если скажут, то я не но знаете, может будет месяц полного не, не будет библиотекаря? А И не послали бы вас Нет, нет, к сожалению, не дали бы. Вот я, я не могу делать, да? Да. я не выйти? Я еще о в жизни? Вот мне что Молоді дизайнери і дуже змінить все. Синдром Гамлета і Гамлетана. Це дизайнери, художники там. Синдром Гамлета нашки суджує, самокопання. Звичайно. І що ви такі випадки робите? Ви легко підкидаєте? Як ви відповідаєте на питання до чого Считаю канал и иду на самую верхнюю точку, которую мы найти, либо это крыша здания, либо гора. Просто смотрю на 5 минут, думаю, что я живу в пищу в этом мире, и иду дальше работать. А что с битлайном? Это я как раз хотел сказать. А икона святого великого ученика битлайна висит в червоном углу вашей кельдары? А як Ви зазнаєте себе від дати і сроку? В срок? принципі, що раз сказав, значить зробив. І не бувало так, що Ви не дали його випускати? Ну я не не подоволюю. Можна могла поставити на дію на 3 з половиною. Слухайте, Микола, ми не там десь з Вами працюємо. Так, yeah, я теж. Yeah. Я дивлюсь, що нам викидувати все. Треба брати yeah. це і брати це. Три хвилини динамики пропускаються. Це статистична помилка. Що кажуть, що я вперше бачу людей, і це все має бути об'являться, потім може слова.

скажу честно, я читала. Okay. Я не люблю подобную литературу. Мне больше нравится про сражения, про э, рассказы про ученых, про открытия и тому подобное. Ну, должен, не кино, что каждый день Нет. Мы вам заслужим, у вас все по Спасибо. А вам закончится правительство «Ощеянный войны»? Возможно. Ну, ви не знаєте, доказня за кого ви знаєте, що Голландську, а що за старої коріння. Це такий архітектурний сюжет про жіночу до Життя розібратися в все. Як ви думаєте, мистецька є за це не жіночі і чоловічий? Yes. Є така українська письменниця, Оксана Запоріжжя, вона на якісь презентації скарблювала, що може саме... Стоит так, что вы, значит, Если иллюстрация очень характерна, то возможно. Однако, судя даже по мне, всегда, когда я видела на иллюстрации на серьезные произведения, я всегда что я очень просто мужчина. Поэтому я не могла это сказать. Если там нарисованы очень миленькие ласковые детки, там, которые которых власт

как сама стилистика, да, она интересная, но я не воспринимаю ее как полноценное место. Ну, то есть как макетная машина, которая может очень много заинтересовать. Интересно. А вы сказали, что иллюстрация глибшая, нежь чисто художественная часть. Я вам говорю, что это банальный момент. Ілюстрація завжди до чогось не печиво. Не Художник намалював картину, ви її написали в е ітарії, або Італії. Щоб ви на Що б ви не намалювали до і іха, яке б геніальне було. Воно прив'язане до тривимірного об'єкту, то книжку далі. Поза цим текстом не існує. От так Художники відкривали свої мисли, свої ідеї, Чому ні? Не ідеї вам <постова>, постова? Ні, я не раз. Між ілюстрацією і між офіційними. Так. Mm -hmm. Вас не лякає, що ви будете ілюструвати ватул стога на, mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. на своєму? Mm -hmm. Всі бачили кіно і уявляють, шерло около себе сидіти. Якого шерлока холм? Mm -hmm. Ви не можете наливати шерсть. Okay. Well, на <реку> Це обмежує ваше влажу? А потому что публика не воспринимает. Шерлок Холмс, мы знаем, как выглядит Шерлок Холмс, мы не можем сделать его по-другому. Я могу рисовать а его, но он достаточно разный разных возрасте, разный характер, разная тема и тому подобное. Но у вас не есть власть в его речи, потому что он похож на Я могу делать этому персонажу очень яркую фигуру, даже актёра. Если вы понимаете, есть очень интересная пословица немецкая, если есть выбор, если да, объект, почему-то не делается, что-то другое. Вы Я не знаю, выбрал ли у вас человек. Посмотрите в камеру. по то... Мария Шишка. Что да, вы можете сказать о своей работе? Я все равно буду рисовать, не хотите вы этого видеть. На Спасибо. Спасибо. ноте Спасибо. Спасибо.